перископ майки .org. Заходи на страницу, не пожалеешь, бро. Тут толстовки, костюмы, шапки, футболки, одежда с огромным каталогом принтов. Выражай себя в принтах и дари подарки близким. Контроль качества, ты не будешь в зоне риска. Окей, ты еще не понял, заходи. Тут ссылка в описании, это лучший магазин. Бау. Ба, кум, не газуй, губи перепаються, йобаний насос, блядь, отвечаю. What's happening? Тут весь склад. Сочный. Що ти скажеш по тому поводу? Все нормально. Сьогоднішнього дня будемо шуміть Ваня. Да? Ваня, що ти скажеш на это? Тогда нахуй концерти закончаться. Шлем. Шу, блядь. Соси. Соси два, бля. Соси все. Соси на. Отвечаю, тупо. Да, мы уже во Вроцлаве, блядь. Во Вроцлаве уже. Сегодня будем давать концерт, блядь. Пизды давать. Ебать, нет, посмотри. Ебать, сука, сколько, блядь, машин на польских номерах, сука, нищие, блядь. Нормальные тачки себе, блядь, не могут пригнать. Это охуе. Посмотри, на польских одна, тупо, пиздец, блядь. Смотри, блядь. На польских, нахуй, другая. Я ебу, нищие, сука, блядь. Нахуй вот это с Польши гнать, сука, машины, если можно купить себе, блядь, нормальные машины, блядь, в Киеве, ёбаный рот, с нормальными номерами, АА, блядь, пиздец, блядь, или АИ, ёбаный рот. Это, блядь, понакупают, сука, эти литовские, эти польские машины, я нахуй в ахуе, блядь, я пиздец. О, смотри, он, мы едем отдыхать в Артеку, понял? Артека, блядь. Артека, блядь. Что? Артека. О, дядя, помнишь, была вчера Мунья? Вон, Мунья тоже есть, прикинь. При... Автосервис Мунья, понял, блядь. Автосервис Мунья. С вашей машиной будет все омуенно, понял, дядя, такая хуйня. Омумительно. Омумительно, понял, дядя. Пиздец. Ебать, KFC drive-thru, пиздец, все. Идем, идем, польские исты. Польского качура исты, идем. Польский качур, блядь. Ебаный рот, блядь. Отвечаю. Не, во Вроцлаве красиво, давай, давай, блядь. Давай, нахуй. Все зелено. Снова, сука, нищие на польских номерах. Заебали, дядя. Охуя себе, блядь. Охуенный мост. Надо, блядь, закрыть калитку, потому что это дует, блядь. Поддувало, закрывало. Драли Вали, АП. Короче, ходят слухи, что во Вроцлаве 119 мостов, ёбаный рот. Чати бы охуел, прикинь, блядь. Прикинь, если бы он родился в Вроцлаве, у него группа. У него группа я за ним всем мостом называл. 119 мостов. Сразу, у него бы сразу были мосты. Сразу, а сразу мосты. Не было бы 7 мостов, сразу было бы мосты, дядя. Понял, такая хуйня. Штифты, мосты. Рома, новел. Шо ты? Нихуя, братик, на легком похуй. На легком похуй, понял? Желаю всем большое, нахуй. Просто желаю всем большого, нахуй, я на легком похуй. Ну, нормально. Ебки зоны. Все, пригнал? У меня? Не, я домой пригнал пальцы. Домой? Ебать ты живешь, блядь. На окружной. Все, он ушел. Ну, он сейчас домой уже. Мы просто понял, блядь, подрабатываем блаблакарщиками, понял, такая хуйня. Все, на чеке увидим, давай, чувак. Давай, братан, удачи тебе. Фартумасти, ауе, понял. Как будет на польском фартумасти, ауе? Фарчумасти, аужеш, аужеш. Нихуя себе, блядь. Шлем, да ты поляк, нахуй. А как будет шлем на польском? Каска? Каска. Каска, ё-моё. Каск. Каск? Ты думал, это не шлем, а касочка? Не фристайл, а сказочка?
хлебанисочка, сочка, сочка. Ебой. Бля, что у вас тут граффити, бля, можно рисовать? Ёбаный урод, это ж Европа. А сможешь меня на доминиканцев? Бля, мама, тебе же тут такси, ёбаный урод, пиздец. А по дороге, я сейчас карту открыла. По дороге? Да. Можешь выкупить. Ебать, ебать наш автобус юзает. Того домой, того на доминиканскую, блядь. Меня в Галауров отвезите. Соседнее село, восьмое села, понял? Там такая хуйня, если мерять напрямую, то там километров 10 разницы. А дорога построена так, что 25, понял? Галауров, блядь. Ебався зелено, бля. Ебай, в Вроцлаве заебись, реально. В Вроцлаве заебись. Просто Варшава это большой Минск, понял, а во Вроцлаве заебись, понял. Бля, я в Прагу хочу. Йо, есть кто-то, кто с Праги? Есть кто с Праги? Отзовитесь. Что тебе нахуй? Есть кто с Праги, ебаный урон? Ты будешь жога по-польски. Сгага. Сгага, бля. По четвергам ты с Гага, дядя, понял, да. Я думаю просто рвануть в Прагу. Скажите, там тепло, есть что делать, ебаный рот? Я еду в Прагу, там тепло, кому набить ебло. Бля, хочу, ты просто с Вроцлава в Прагу нехуй ехать, понял, да, туда. Тебе вообще похуй куда ехать, главное не лететь. Да, сука, блядь. Главное не лететь. Сейчас допиздись, а мы все, сука, ездить будем, когда полетим, блядь. Во Владивосток, нахуй, на поезде поедем, блядь, я тебе говорю, блядь. Блядь, трое суток ехать. Какие трое Владивосток? Ты же гонишь 12 дней, блядь. Дена. Короче, как-то из Казахстана ебашил поездом, 5 суток сюда ехать вообще. Брат, 5 суток, я трое суток, блядь, всю жизнь ездил, блядь, в Киеву, Астана. Куда надо ехать вообще? Астана? Ну да, нормально. Ну какой комфортный, там какая пизда, нахуй. Рвани на сраки волосы. Ха-ха-ха. Ты посмотри, я смотрю на твою аватарку, ты дебил, которому 36 лет, и ты такое базаришь, блядь, пиздец. Мы сегодня уезжает оттуда, Герик, пиздец. Но я бы съездил, пиздец. Я в Прагу, пиздец, хочу давно. Я в Прагу хочу с 2001 года. Как только посмотрел, блядь, 3X с Вин Дизелем, сразу захотел в Прагу, понял? Ты там не в Венгрии были? Не, в Праге они были. Ебать. Бля, ну если вы решите, что вы останетесь сетом, мы можем, я могу вас свозить. Бля, да я шлема вот, да, я вот да, шлема да, подбиваю, чтобы мы поехали кислоты похавали, но он морозится. Я понял? Лечу по-любому в Киев. Чего ты летишь в Киев? Ну, потому что Пасха, братан, я и так, блядь. Пасха, ты понял, религиозный человек держит пост, понял, бля. Курит кальян, бля, дрочит и спиздил фисташки, понял, ёбаный урод, бля. Пост у него, бля. А кто не дрочит? Ахуеть, я. Потому что мне, блядь. У меня есть. А что тут? А. Следующий человек выходит. А мне просто Ваня дрочит, ебаный его. Вот. Вот это поворот. Вот это поворот, да. Иван дрочит, ебаный рот. Это театр, не тут. Шлем, руки. Да. Центрум, блядь. Центрум. Это мне напоминает клуб, в котором я первый раз выступал. О, колесо, мы на чертом колесе покатаемся? Поехали. Если хочешь. Куда бы они не жили, сначала... Она ловила рыбу, а он ее жарил, да? Нет, сначала у них нихуя не было, а потом их ограбили. Хуеть, бля. Лох твой дед, гнида, сука, дырявая, блядь. Рвани в Оренбург, блядь. Да, бля. По пути, блядь. Кто-то пишет. Горло 17 пишет. Не знаю таких. Так, пасок тебе привезу на концерт сегодня. Мала, бери с собой все, кроме трипера. Так вот и живем, блядь. Ой-ой-ой. Как ой-ой,
Бля, Варшава вчера пиздец коснул. Ёбаный в рот, подземная, блядь. Я, блядь, в Варшаве, заметил, как в Кайрате Аршавин, сука, блядь. А? Я в Варшаве, как в Кайрате Аршавин. В Кайрате играть? Да, вроде да. Да, в Кайрате, это где? Это Казахстан. Ебать. Я в Варшаве, как, блядь, казах Аршавин. Сейчас мы посмотрим. Мы посмотрим. Ваш, легенда в Варшаве, как в Питере Аршавин, вот так. О, Тони, ёбаный, давайте Тони подключим. Давай. Я... Продается рифма. Продается рифма, я обращаю, как на тут в Питере, блядь, как шагу. Бля, ну Тони что-то не подключает. Он в новом Оренгое, там интернет хуёвый. Ты видел, в новом Оренгое? Я не знаю, но он куда-то на поезде вроде куда-то ехал. Братан, в Новый Оренгор лететь 8 часов, бля, я не думал, что он бы на поезде поехал. Новый Оренгор это хуй знает где, да? Новый Оренгор это все, блядь, звук. Вася, внимание, надо было лететь в Новый Оренгор, короче, Тони морозится. Вася, надо было лететь в Новый Оренгор, потому что ты сразу загуглил клубы, шлюхи, понял, блядь. Проститутки. Проститутки, понял, там нормальных телок не было, говорю, я не поеду. Фотки с клубов Нового Оренгоя, там такой хардкор, дядя, пиздец. Старый приятель. Старый город? Бля, ну мы ж побродим, да? Ну в Ростов намного пизде, чем Варшава. Вообще, да, в Ростов прикольно. Это охуенный город. Варшава, короче. На работу возьмет малая, только массажистка я могу взять. Все остальные вакансии заняты. С Одессы его собой, ебой. Пассажирные джинсы, блядь. А, курва, блядь. Что там еще? Все ебаны. О. Все ебаны, блядь. Добрый день. Нормально. Нормально? Угу. Отдыхаешь? Да. Отдыхаешь? Пришел в театр спиздить скрипку. О-о-о-о. Слышишь, это, подрежь мне виолончель, слышишь? Че? Говорю, подрежь мне хоть смычок, я хоть на смычке потрушу, слышишь? Старик, сейчас ты по краю прошелся насчет смычка. Так а что ты в театре смотреть будешь? Все, меня зовет Бетховен. Меня зовет Бетховен. Люблю, обнимаю. Тити-лити. Ебо. Михаил, что ты? Не знаю, но мы во врозу. О, мне кажется, на этом корабле можно покурить кальян, понял? Ты хочешь покурить кальян? Я, да. Каляши хочешь закидывать? Эй, скажите что-то на польском. Скажите что-то на польском. Себастьян, не ты. Скажи что-то на польском. Wszystko zajebiście. Witam państwa. А teraz мой коллега powie prawdziwy polski język. Pośkierty ćwuć kaćka. Маму ебал. Мы недалеко от Чехии, поэтому он чисто на чешском назван. Я вижу, спасибо. Вот видите, Ваня заботится обо мне. Сразу говорит, чтобы я в забор не ебал. Не дай бог подохнешь, что мне деньги выплачивать будет. Ты понял? Он такой только ЛВ, думаю, гнида. Отвечаю, да. Мы ждем, пока Лебедь подключится, но Лебедь что-то не подключается. Лебедь, давай, подключайся, братик, мы тебя ждем. Смотришь? Альберт. Че, пацаны, садимся курить или нет? По поводу того, что ты, Андрей, чахуй, как обычно, за Сашу не говоришь. Лебедя нема, Лебедя нема. Дядь, смотри, как тут гарно, дядя. Смотри, как тут гарно, дядя. Смотри, как тут красиво. Это Европа. Это Европа. Йо.
Короче, знаете, как я понял, что мы в Европе, короче? Мы стоим вдвоем со шлемом, понял? Я покупаю смазку на заправке. И понял, и кассиры с нас не сменялись, понял, дядя? И кассиры, короче, с нас не спрялись. И я понял, что мы в Европе. Мы вдвоем стоим и истеричим, понял? Когда покупали смазку. Я рассказываю им, как я понял, что мы в Европе. Когда мы стояли вдвоем, мы такой покупали смазку и истеричили, понял? А продавцы нам ничего в ответ не сказали. Вот тогда я понял, что мы в Европе. Даже не пересмотрелись друг на друга. Даже не пересмотрелись. Нет, это еще знаешь, почему? Знаешь, такой, сука, пидоры. Мы вообще не похожи на пидоров. Ну реально. Ну, блядь, все равно, ну, дядь. Типа, блядь, ты что? Дэниел Крейг похож на пидора? Сука. Дивись, что они насыпают. Диви. Бульбашки Айра. Диви. И пацаны в соломе отдыхают. Тупо пацаны именно в соломе засели, блядь. Нормально, нормально. Окопы, да, я понял. Такая хуйня. Тони, братик, я хочу тебя подключить. Мы ждем Тони на районе. Опася. Ей тоже. Сейчас подожди, грязный Тони должен подключиться. Ой, господи, что он сейчас расскажет? Как он вчера какой-нибудь женщине промывание кишки? Ну все, кишки, Даня, кишки, не подключается, прикинь. Да не вообще не судьба, никто с вами базарить не хочет. Ебать мне поводок. Ты что, она назвала меня пидор? Нет, ты же с ума сошел, я бы не въебал. Охуеть. Я же еще Экей Майкл. Бля, польская молодежь это, конечно. Вася, они бухают, курят. Бухают, курят, нюхают, понял, блин. Пиздец. Мы... Бля, как наши, ёбаный. Да не, у нас Let's Go Chain. Let's Go Chain, где, блядь? У меня на районе Let's Go, блядь. Let's Go Chain за мутками, блядь. Вася, это куда они зашмали? Сфоткай, я тебе покажу. Подержи, я тебе покажу, как они зашмали. Ну, снаряда, понимаешь? Давай поведу твой эфир, рассказывай людям. Люди хотят тебя посмотреть со стороны. Малой, главное, не показывайте. Я сниму. Это будет скетч какой-то, да? Да нет, какого скетча не будет. Давай ему покажем, как на районе, как не берут на мутку. Тони, пот, ты не подключаешься. Уже второй день. Выхожу с ним на связь, он не выходит. Малая, what's up? Йоу, все мамки Польши, можете ко мне? Я сам буду молодой пшек у вас. Будем пшек. Пшикаться, блядь. Пшек. Будем пшикаться. Хочешь, чтобы нам мамка пшек на лицо тебе сделала? Ты можешь. Можно. Скажи, я это приеду. У, what's up? Три-три-три-ой. Желтый зуб, как раз зуб. Это моя категория. Ваня Малома говорит, да, я твой папа. Разгулял. Ебу. Пишу, где хозяин хаты. Давайте лодку возьмем. Давайте корабль. Давайте корабль возьмем. Давайте корабль возьмем. Будем пиратами. Давайте хотя бы пол корабля. Давайте возьмем корабль и снимем шлюпку. Возьмем корабль и снимем шлюпку. Йо, все. Запердалась на моторке. А ну. Бенджа, мы запердалась на моторке. Ебать, да. Бенджа, мы запердалась на моторке. Сейчас будем пердалить, блядь. Бенджа, мы запердалась. Ты сказал, что я пидор? Что значит Бенджа? Он назвал меня пидором. Бенджа, мы затылочно в певной курве.
Ідемо, блядь, і веч на певної курви. Певної курви. На певної курви. Ти слышав? На певної курви. Їбать, мені дикарі, бля. Закрито, що ли? А. На байдарки сейчас поплывем, ёмано. Вон, дядя, есть, блядь, четырехместная. А не, нема. А он на веслах, на веслах. Бля, я бы на моторку, дядя. Похуй, злотый есть, дядя. Не, у нас шлюпки их называют. У нас называют моторки. Моторки? Моторки, мясо, мусорки. Не, братан, я не знаю, я сочувствую вашим тёлкам. Я бы... Шлюп. Шлюпка, шхуна, нормальные слова. Ой, а что это за колизей? Это панорама разбирается. Там, короче, 360 картин. Это реликвия польская. Нихуя себе. Во Львов перевозили, еще где-то прятали от немцев, короче. Короче, все от немцев прятали, да, бля? От немцев пиздец разъебали Польшу. Ну и да. Дэм, боже, что это у тебя за подкрадули такие? Район из карт, нахуй. Малая такая, она, поверь, бля, она делает, что у тебя быстро штаны слазят. Я это, бля... Добре, от котрий? От 10 ранку. Пацани, на 10 утра можемо сюди прийти і поганяти. Ну да. Слушай, виїзд із Ростова тільки в 13, поэтому смело вообще можно. Ну завтра проснемся и завтра. Завтра проснемся и поедем нахуй, блядь, домой. Вот и все, блядь. Ебать, эти поляки охуели, в 6 часов уже закрываться. Где это нахуй было видно? У меня тут как катамаран на Радужном озере до утра работает, дядя. Выкупаешь? Выкупаешь что, блядь? До утра, пока паспорт лежит, все работает, дядя. Я тебе говорю, пиздец, блядь. Ебаный в рот, блядь. Европа, я топ. Нахуй мне это Европа, дядя. Я перда. Мама, я перда еще рано. Фу. Да, давайте по лесу, я хоть и в джинсах, давайте. Да. Давай по лесопету вцепим и поедем, ё-моё. А я с одной рукой. Ну что, блядь. Ты ж не без рук, ёбаный, ёбаный. Точно тот, прикинь, тот, я... Точно тот? Да. Так у тебя не в 6 часов туда вылет. Он сказал тот. Да не, это тот, 19.40. 19.40. Вылет? Вот, у нас прилет. Представляете, какая умная? Не, прилет у вас 22.15, а вылет 19.40. Что вы завтра вместе... Это хуёво! Ну, я куплю правильно. Я не знаю, я сейчас сижу думаю, есть кто-то, кто в Праге? Стоит мне ехать в Прагу? Ну да. Думал, малу с собой взять, но не я хочу. Бля, да ты пиздец, да у меня тоже что-то, блядь. Да ты что, у тебя харизма, а у меня, блядь, что нахуй? Волосы, блядь. У тебя что-то, у тебя, блядь, у меня волосы, да, у меня волосы нема, я бы не знаю. Можем делать пересадку, волоса. Да со спины, блядь, да? Пересадку со спины волос мне сделать? Со спины лимпомпони, блядь. А где эти лесопеты, блядь? Где лесопеты? Ступально, стоп, стоп. Знаете, что мне нравится в Польше? Дороги, бля, везде охуенные. Эти зарусь, зарусь. Зарусь. Это заголя. Поляки, прям тупые, отвечаю. Ну, тупые. Почему? Ну, вот они у них просто, знаешь, вид как у долбоеба. Вот эти, блядь, толок. Не знаю, ну, реально, без обид, вот без всех приколов. Реально тупые. Или я их просто не понимаю. Ну, я спросил, у меня вчера этот пшек, ты кто такой? Я даже директор неизвестный. Что за пшек? Ну какой-то охранник нахуй. Мусора приехали, что-то качают, такие амбалы, блядь. Ты говорил, я вашу. Я вашу отъебал, курва, говорил. Да мне больше даже это Russian boy, блядь, нахуй понесли. За Русь. За Русь, блядь. За Русь, блядь.
за поляков прягусь, нахуй. Ебать, что это за запорожец, нахуй. Я хуй его знаю, но на этом мы заканчиваем наш прямой эфир. Эшкере. До побачення всім. Євробачення, блядь. Це Євротур, будемо сьогодні Євробачення. Или не, или не, мы не прощаемся, мы еще покатаемся. Ну давай, на лесопеде. На лесопеде, блядь. Да. Да, ты что, я сегодня уже ночью как раскумекуюсь, как курну кальяна. Ты хочешь на чертовом колесе покатать? Это, наверное, Витя попьёт. Нахуя, мала. Давай лучше поедем в Прагу нормальных колёс закинем. Шутка. А ты что хотел? Я там уже на вечер пару тряпок заказал. Пухнёшь с тобой нормально. Кстати, мы написали недавно ремикс. Детка, ты любишь свежие тряпки. О-о-о, ты очень свежие тряпки. Где? Такая. Натирочку, братан. Ебой, наша, да не наша. Не, я Альберт, Альберт, покажи им, что это крутится. Прикол такой, нету велика. За лям долларов покатаешься? Не. Лям баксов отвечаю. На вот этой хуйне? Не. Не, нахуя. Я на самолете бы слетать, у меня лишь на центр. Ну, погнали туда, не? Ну, маз какой-то. Да, да, да. Идем, туда. Ну, погнали в эту контору, не? В этот парк. На колесе этим чертом прокатиться. Ну, какой нахуй чертовый колесе? Хочет. Не, на колесе можно? Да, на колесе можно. Не, на этой палке в пизду. На колесе, ну, медленно. Давайте вы на колесе все, я на палке. Там же парк. Ладно, бля, не на той палке тебе кататься надо. Сегодня мы тебе дорогу карусель посадим, будешь вертеться хоть всю ночь. А что ты, блядь, сидишь со шлемом будешь, Гулливером, блядь. А ты что, думал, что я с ней буду или что? С пальцем Гулливера будешь сидеть. Вася, ты что, думал, что я с ней буду? Она все, мне уже как сестра, мы кет момент, блядь. Ты со шлемом будешь палец Гулливера. Со шлемом возьмем пол корабля. Палец Гулливера, покажи. Один парадный, второй шоколадный, блядь. Ой-е. Я знал, что мамки до добра не доведут. Один парадный, второй, блядь, черный выход. Это для Тони. Йо, малыш, приходи ко мне. Ладно, все, на этом мы прощаемся. Ашкере. Пока.